Вера Хамидуллина, под Вязьмой. Здесь шли жестокие бои, и воздух смертью был пропитан. Поди узнай, где тут свои, и кто живой, а кто убитый. Под Вязьмой редкие леса, поля, речушки да болота. Здесь ход войны переписать шла под огнем врага пехота. Под артобстрел, под пулемет, под танки и под автоматы. Назад ни шагу, лишь вперед, вперед к победе шли солдаты. 17 месяцев боев, потери шли на миллионы. Всех мы имен не назовем, имен солдатских медальонов. Всех окруженных, обреченных, расстрелянных или плененных. Благодаря кому живем в стране, их жизнями спасенной.